У Німеччині пройшли позачергові вибори. Їх назвали одними із найважливіших за останні десятиліття. За крісло нового канцлера боролися п'ять кандидатів. Лідером у цій гонці став Фрідріх Мерц, набравши майже 29% голосів. На зміну соціал-демократів прийшли консерватори. Я відклонення від екзит-полів і тих е е соціологічних досліджень, які були раніше, вони не дуже великі. Е е підтверджується, що побіжають на виборах блок християнських демократів. На 630 місць у Бундестазі претендували 4,5 тисячі кандидатів від 29 партій. Лідери партійних списків також були кандидатами на посаду федерального канцлера. 299 депутатів було обрано за мажоритарною системою відносної більшості, інші за пропорційною системою з закритими списками. Щоб пройти до парламенту, партіям потрібно було набрати не менше 5% голосів на національному рівні або отримати як мінімум три мандати в одномандатних округах. Це обмеження не стосується партій національних меншин, але це вже позаду. Далі німці мають не менш відповідальний крок формування парламенту. Наиболее вероятный э, состав коалиции э, уже после выборов э, ⁇ это коалиция христианских демократов, социал-демократов и зеленых. Потому что другие центристские партии, ну, вернее, э, еще одна центристская партия ⁇ Свободные демократы ⁇ судя по всему, э, э, в новый состав Бундестага не прошла. Поэтому э, вопрос в том, как быстро удастся создать коалицию. Э, вот э, потенциальный будущий канцлер Мерц лидер христианских демократов, сказал, что они попытаются это сделать до Пасхи, до 20 апреля. Если это удастся, если немецкая кольца да, традиционная пройдет достаточно быстро, ну тогда новое правительство появится в конце апреля. А пока будет такой переходной период. Что такое коалиционные переговоры? Их результатом обычно бывает документ в 150-200 страниц, потому что партии садятся и говорят, мы сейчас составляем программу на ближайшие 4 года. И берут пункты, там, политика, внутренняя политика, оборонная политика, внешняя политика, экономика, образование. И по каждому из этих пунктов собираются эксперты этих двух партий, в данном случае, или фракций, и вырабатывают предложения. Если они спорят или не могут найти какого-то компромисса, то подключаются лидеры. Остаточне ім'я майбутнього канцлера. Ми дізнаємось після створення коаліції у Бундестазі у цьому складному рівнянні. Саме Фідріх Мер швидше за все очолить уряд, яким би не був підсумковий склад коаліції. Хто він новий канцлер Німеччини. 69-річного політика називають людиною моменту. його обіцянки. Політичний розворот на 180 градусів у питаннях міграції та економіки. Прихильники кажуть, що він рішучий. Критики называют бескомпромиссным и резким. Что касается внутренней политики, вот здесь будет непросто. Надо будет согласовать различные подходы христианских демократов и социал-демократов. Следует ожидать и определенных проблем внутри самой Германии, исходя из результатов, которые получила альтернатива для Германии. Э, мы видим более 20% голосов избирателей получили. Но проблема тут даже не в 20%, а в том, что повальное большинство, то да практически все эти результаты получены на территории бывшей ГДР. То есть Восточная Германия, которая в свое время контролировалась Советским Союзом. И сейчас имеет сильные связи непосредственно с Российской Федерацией. Поэтому во внутриполитической жизни Германии нас ожидают дальнейшие страницы турбулентности. Но тем не менее победа непосредственно ХДС, ХСС и, очевидно, следующий канцлер господин Марц, все-таки это лучший исход из... Разних сценаріїв, которые могли ожидать ніпосредственно Гірмен. Щодо України у Фрідріха Мерця однозначно проукраїнська позиція. Він був одним із перших німецьких політиків, які відвідали Київ після початку російського повномасштабного вторгнення на початку травня 2022-го. Мерс неодноразово критикував Шольца за те, що той недостатньо допомагав Києву, виступаючи за збільшення постачання зброї Україні, у тому числі далекобійних ракет Таурус, активно підтримує суверенітет України, визначаючи важливість її територіальної цілісності. По до України не ні при зайо Позиція нового канцлера буде по відношенню до України навіть більш рішительний. чем позиция Шольца. Ну, Во всяком случае такой вывод можно делать по, по его заявлениям, в частности по вопросу о ракетах Таурас, о поставках ракет Таурас. Правда, Мерц оговаривается, что этот вопрос, конечно, будет решаться в согласовании с партнерами по Кавице, но его личная позиция усиливать, активизировать поддержку Украины. Также не следует забывать о заявлениях МРЦ о том, что предоставление дальнобойного вооружения в Украине необходимо э, утвердить, согласовать с другими партнерами, очевидно, э, имелось в виду Соединенные Штаты Америки. Сейчас тоже понимаем, позиция нынешней администрации Трампа э, претерпела корректировку. Но с другой стороны, тот же Мерц сразу после объявления результатов выборов заявил о необходимости большей независимости Европейского союза Германии от непосредственной политики Соединенных Штатов. И это как раз показывает, что он может действительно показывать большую активность, та, которая сейчас крайне необходима Европе и мы увидим абсолютно здоровое соперничество между разными как раз определенными полюсами влияния в самом Европейском Союзе. Это будет проевропейская политика. Я думаю, Германия постарается восстановить роль своей страны в европейской политике, восстановить лидерскую роль Германии в европейской политике. Ми тим часом продовжуємо спостерігати, як саме розгортатиметься політична ситуація в Німеччині та Європейському Союзі.